Всем привет, мы говорим так тихо, потому что у нас дома какой-то ребята, вот мы сейчас ели, и мы услышали какой-то стук. Тык-тык-тык, прям так, а вот, да, там. Кто-то. Даже страшно. Открываем. Я там кого-то видела. А, это твои ноги, елки. Холодно. Ребят, тут никого нет. Мне показалось, что это вот сюда камеру переносила, что-то потому что я смотрела в окно, никого не было. Да, ребят, вот туда. Стучал. Мамочки. Еще обделалась. Так что мы не знаем. Это видео ужасов самое настоящее. Насмотрелись ужастиков, теперь сами ужастики. Ой. Мы испугались. Нам страшно. Увидела силуэт твоей мамы, испугалась, как трусишка. Мы стук услышали. Я молодец. Я